Зеленский отказался от переговоров с Путиным, потому что не уверен, что российский президент жив. Об этом Зеленский заявил на украинском завтраке в Давосе сегодня утром. «Сегодня я не совсем понимаю, с кем говорить и о чем говорить. Я не уверен, что президент России, который иногда появляется на хромакее, что это он и есть. Я не совсем до конца понимаю, что он жив. Он ли принимает решение, или кто-то принимает решение. Что это за круг лиц? У меня нет никакой информации», заявил украинский президент. Ранее глава ГУР Кирилл Буданов заявил, что Путин болен раком и умрет очень быстро. Слухи о болезни Путина ходят в отдельных западных СМИ уже давно, но до сих пор никак подтверждения не получали.